Дуже часто в нашому чоловічому клубі ми говоримо про виховання молодого покоління, саме хлопців, як зробити справжніх чоловіків. Ну, говорити ми вміємо, ви про це вже знаєте. Сьогодні переходимо до справи. Знаймимося з людиною, яка не лише говорить про виховання, а й саме цим займається. Займається на дуже гарному прикладі, виховує е, найкращих чоловіків, а вони народжуються саме в чудовій грі під назвою Футбол. Валерій Матрьонів нашій студії, Валерій, вам. Тиснути чоловічу руку справжню. God Дуже радий бачити ось таку е, приємну людину, яка дійсно займається гарною справою, адже просто, наприклад, якщо брати про футбол, якщо просто захоплюватися цією грою, це одна справа. А виховувати на такій сильній, мужній грі, ще молоде покоління, це зовсім інше. Звідки от взялося бажання не просто самому грати в футбол, а когось навчати і саме. от... не совсем дорослая, я так понимаю, команда у вас. Да, спасибо, Владимир Яковлевич, что пригласили меня в студию. У нас с командой «Фламинго» этот год знаменательный, 15 лет со дня основания клуба. Поэтому хотелось бы немножечко сказать и о своих ребятах, и о людях, которые создавали наш клуб, о друзьях, единомышленниках, но, тем не менее, рассказать городу, что есть такая команда, помимо наших болельщиков, кто-то еще не знает, естественно, о нашем клубе. Но после этой передачи, возможно, круг расширится наших болельщиков, любителей. Кто-то придет в нашу команду из молодежи и захочет играть в нашем клубе. Какого века у вас... У нас, Владимир Яковлевич, скажем, такой достаточно разброс по возрасту. У нас ребята и 18-летние играют. Есть ребята, можно сказать, если так, ребята и 40 лет, которые закончили свою профессиональную карьеру. И тем не а менее... еще еще играть в футбол, то же ребята, еще, да, еще, еще молодежь. И, еще молодежь, еще мальчики. А есть очень интересные игроки в нашем клубе. Например, есть такой игрок у нас. Сергей Николаевич Борисенко, очень известный э, в городе футболист, который поиграл в клубах высшей лиги, в, клубах, в известных клубах Европы, играл за чемпион, за чемпиона Словакии слова, играл в кубках э, у Вифа, в Лиги Чемпионов. То есть человек, который может передать опыт молодежи на поле и вне поля, вот, поговорить не только о футбольных хитростях, но и за жизнь. Я думаю, що людина доросла, то він дійсно може розповідати не лише про техніку гри, а як, ну, як правильно жити, адже спортсмен це не просто спортсмен. Це, це, це жива людина, яка повинна жити, спілкуватися. Так що є у нас дуже цікаві ігроки в команді. І ветерани, і молодь, які учатся у. наших ветеранов. Окрім того, еще вам 15-роки, какие выдать недосягнуты, на чем вы Да, клуб гордится тем, что мы завоевали несколько призов в первенстве города Черкасы. В этом году мы стали вице-чемпионами города. Второе место для нас это тоже успех. Чемпионами пока мы не остановились, но это, думаю, нас ждет впереди. Но Тем не менее, мы считаемся одним из старинных клубов города после команды «Дахновка». То есть мы самый длительный срок участвуем, играя в первенстве города. Еще ваша славетная история еще попереду, да, и мы будем пишаться тем, что будем мы, мы, стремимся к тому, чтобы действительно завоевать и чемпионство. Вот. Но самое главное, что мы действительно, как вы сказали, воспитываем молодежь. Здоровая нация ⁇ это и физическое здоровье, и нравственное. Поэтому мы, как люди, которые уже имеем жизненный опыт, хотим передать своим молодым ребятам и на поле, и в жизни. When it's not worth dying for. Динамічність, мужський характер, і взагалі цей вид спорту приносить велике задоволення. Это такой вид спорта, который он никогда не будет скучным и никогда не надоест. Это суть человеческого Your faith walks on broken glass and you're мы прежде всего любим эту великую игру футбол, тренируем молодежь, исповедующую здоровый образ жизни. В этом году нашему клубу 15 лет, своеобразный юбилей, и для нас сезон оказался, можно сказать, удачным. Мы заняли второе место вице-чемпионы города, вот, так что как бы подчеркнули своеобразный наш юбилей. Для нас приоритет ⁇ это все-таки воспитание молодежи в духе здорового образа жизни, спорт, отсутствие вредных привычек, И общение. Это тоже очень важно. Буде приємно, якщо хтось із вас, дякуючи нашій програмі, научиться грати в більярд. А згодом буде приємно, якщо, дякуючи нашій програмі, хтось із вас научиться грати в футбол. Тому що сьогодні здебільшого говоримо про цю гру, адже у нас в гостях Валерій Матрьнін. Як на мене, відомий тренер. Я просто інших не знаю. Для мене сьогодні відомий тренер. Спасибо, Це саме вид. Продовжимо розмову про футбольний клуб Фламінго. Які подальші плани будуються? Зрозуміло, що на 15 роках зупинятися це якби було неправильно. Щось є якісь такі плани змінити колір форми, кількість гравців, розширити якісь свої географічні ось такі. Рамки. Да? Uh, спасибо за вопрос, Ну, У нас uh, все-таки как бы наша філософія клубу uh, сохраниться. продолжить свою историю участия первенства в городе, как можно больше привлечь молодежи в наш клуб, чтобы действительно и сохранили наши традиции спортивные, и действительно стали чемпионами города. С кем на сегодня занимаются в клубе, участники, в сколько у вас? У нас порядка 20-25 человек. У нас тренировки в будние дни, Зимний период у нас подготовительно идет, потому как мы играем большой футбол летний период, весенний-летний период. Вот поэтому зимой в основном у нас тренировки подготовительный период проходят. Вот поэтому как бы наши притязания клуба, сохранить традиции клуба, продолжить воспитание молодежи, вот. ну действительно ставим задачи постоянного. Учасника Кубка Города і Піренста городу. Все-таки трішки повернутися хочеться до виховання, оскільки ми так з цього розпочали, що от така гра вона дійсно по-своєму виховує справжнього чоловіка. Навчитися там не боятися якоїсь болі, перемагати якісь труднощі, вчитися спілкуватися один з одним, тому що це робота в команді, і це дуже складно. Одне діло, якщо ти щось вирішуєш сам, інша справа, якщо ти працюєш в команді. Навчитися розуміти один одного, от як ви працюєте над саме над цим. Одне, одна справа навчити правильно грати в футбол це таке діло. Я розумію, що це дуже важливо. А саме такі більш людські поняття навчитися один з одним спілкуватися, не сваритися, розуміти один одного. Так, да, совсем Яковлевич, ви замітили, що футбол це команда. Кожен відповідає не тільки за себе, але і за свого коллегу по команде. Здесь действительно воспитываются такие мужские качества, как ответственность за другого, ответственность за себя, действительно превозмогать боль, потому что это контактный вид игры. Бывает и не сладко, бывает и падение, бывает и травмы. Но тем не менее мужское качество перетерпеть, подставить плечо своему другу, вот, потому как это действительно командочка, и в игре всегда один за одного и все. Ну что хлопцы, сходят, что с часом они выховываются, что да, становятся Приходят, бывают подростки с ментальностью, скажем, человека, который еще не привык принимать решения, а через год, через два можно уже сказать, что видно, что маленький мужчинка. Дорослый Да, то есть уже принимает решения, уже более ответственно мужские качества, как смелость, решительность. Это тоже вырабатывается в его характере. Ну и общение, как вы сказали, потому как общение на поле, вне поля, это тоже обогащает человека. Я думаю, что у спортсменов есть еще жизнь поза так? Да, у нас, как правило, не заканчивается общение на футбольном поле. Мы встречаемся, у нас есть походы и на природу, и в кино, и мы занимаемся как бы духовной жизнью наших игроков. Разговариваем, как говорится, и за жизнь. Люди, которые имеют, прошли какой-то жизненный путь. Общаемся с людьми и на примере своих жизненных ситуаций мы общаемся. Потому как мужчина — это поступок. Если мужчина может совершать поступки, он становится мужчиной, вне зависимости от возраста. Дуже нам не хватало таких э, правильных слов в нашем человеческом клубе. Мы часто з'ясовываем, кто же такой справжний человек. И сегодня мы Нарешті почули ці слова. Ну, а повертаючись до того, що в вихованні чоловіків присутня навіть творчість, ми зараз перейдемо до нашої творчої рубрики, з'ясувавши ще й про те, що наш сьогоднішній гість також дуже творча людина. Але зараз традиційна рубрика Справжні чоловіки не танцюють, слухаємо гарну пісню. Я знаю, где-то у пірса. Подставив солнцу борта, Ждет нас бригантина Флинта, Надрайна и чиста. Поет меж мачтами ветер, Поскрипывает слегка И держит ее за кнехты Пеньковых петель рука. Пройдя сквозь туманы бедствий, Я верю на склоне дня Не бросит морская бестия Меня и таких, как я Ну вот и команда в сборе Кливер поднят и грот Уйдем в открытое море Старость нас не найдет Я знаю в порту забытом Слушая чаек Ждет нас бригантина флинта пройти по морям, мирам, сильнее всего на свете, надежду, как флаг храня. Я верил, как верят дети, седого, дождись меня, я верил, дождись меня, седого, дождись меня. Валерій Матрьонін сьогодні в нашому чоловічому клубі п'є з нами чай. Ось так запросто така людина незвичайна, а робить звичайні речі, п'є чай, спілкується. Валерій, приємно, що ми з'ясували про такі чудові речі, як спорт, виховання хлопців, про ваше найголовніше захоплення. Але я так розумію, що це не єдине, чим ви живете. Окрім цього, ще ну, наскільки я знаю, є ще поезія. Еще, еще. Давайте дознаемся уже, чтобы, якому она больше наших глядачей дезналась, кто же такой Валерий Матрионин? Спасибо, Владимир, за вопрос. Ну да, жизнь мужчины не только заключается в работе, вот, но еще все-таки должно присутствовать страсть, хобби. Я люблю футбол всю жизнь, я им занимаюсь, сейчас тренирую молодежь, но для души всегда была литература и поэзия. Вот. Со студенческих времен, со знаменитых студенческих капустников э, появилась традиция экспромтом э, писать сонеты, стихи. Это как-то вот увлечение переросло. Верши у футболиста про что? Про футбол? Чем Че про счастливчика? Зараз Дорогие так все думают, про счастливчика. И про спорт, и про э, жизнь. И любовная лирика. Все бывает у людей, которые пишут стихи. Поэтому достаточно широкие темы поэзии. А то, как, я говорю, ничто человеческое ему не чуждо. Совершенно мы. Простые люди со своими страстями, со своими притязаниями. Я, до речі, дуже поважаю таких багатогранних людей, які е, розуміють, що є така фанатичність на якійсь одній справі, але коли людина, окрім того, своєї такої пристрасті до чогось одного, ще Щось устигає робити інше, теж цю задоволення, то це ще більше підкреслює про те, що як говориться, людина, яка талановита в чому, вона талановита у всьому. Тому ось така багатогранність ваших талантів це дуже приємно для нас, як така приємна зустріч. Е, я думаю, що буде ще у нас можливість познайомитися з вашою творчістю, але от, все ж таки, з чого починалося, здебільшого, хлопці пишуть вірші, там коли закохуються, Чещейки сподевит бывает, бывают. видки пришла ваша творчество. Спасибо Владимир, за вопрос. В принципе, темы разные бывают, Володя. Все мы имели пылкости юношескую и влюблялись, и нас любовные страсти посещали не без этого. Темы, тем не менее, присутствовали разнообразные. Как вы сказали, и про спорт, потому как всегда жизнь проходила в команде, и спортивные темы оставляли след в творчество. Какие-то исторические события подвигли на написание некоторых стихотворений. Ну и, конечно, любовная лирика. Никуда от этого не уйдешь. Философские стихотворения, размышления о себе и о времени, как говорится, как говорили классики, никуда от этого мыслящий человек не уйдет. В каком времени ты живешь, кто-то есть и... Акружаєші ті особисті люди. Я розумію, що спорт люди, які займаються спортом, вони дуже такі організовані. Як ви організовуєте свій час, щоб вистачало на тренування, на написання віршів, на приділення там часу собі, рідним, знайомим, поспілкуватися з друзями, це теж людині дуже необхідно. Якость так правильно выбуду свой час, чтобы на себе сточало часу, и никто не жалился, как часто люди говорят, что «я не встигаю, просто не встигаю. Да, Володя, хороший вопрос, мы как каждый второй из наших окружающих друзей коллег всегда сетует на отсутствие времени, нехватка времени и так далее. Ну, есть простая такая притча, пожелание выключить телевизор, мобильный телефон и сядь за книгу, и позвони друзьям, Маме, папе, родные. И найдется время. А когда мы ищем отговорки, все некогда, некогда, некогда. А в итоге ни одного нормального, стоящего, доброго дела мы сзади не сделали. Ну это как бы уже действительно становится немножечко грустно и смешно. Поэтому э, график жизни такой должен быть. Истинные человеческие ценности – это семья, друзья, это коллеги. Ну, вот любимое дело. Поэтому, в принципі, не так і багато і перерахували. Я да, думаю, що такий невеличкий коло а как... того, що тобі дуже рідно для кожного можна да, знайти якийсь да, час. Да. А когда розкажуть, что там много очень много дел і 24 суток не хватает, а по сути ничего не сделано за день. Ну просто надо действительно определить жизненные приоритеты, к чему ты стремишься житті. Будемо трішки підсумовувати, і наостанок хотілося б, щоб зараз від людини, яка зуміла виховати себе, яка зараз виховує нове покоління, почути все таки якісь поради для хлопців, які от ще не знайшли себе в цьому житті, які ще не, не визначились яким шляхом їм іти, не знають, як стати сильним, як взагалі знайти себе в цьому житті. Що можна побажати таким юним нашим чоловікам? для того, чтобы они сделали правильный круг и стали справедливыми человеками, которым можно будет перешать. Замечательный вопрос, Владимир Игоревич, потому как мы действительно в нашей жизни все время э, приоритеты обозначаем. Это успешность, это карьера, это бизнес. Ну, по большому счету, успешность мужчины – это стать им и оставаться мужчиной. Э, великодушным, добрым, сильным, заботливым к старикам, э, э, Ощащаемся с там подрастающему поколению детям. Поэтому, в принципе, мы не только занимаемся, еще раз повторю, спортивным воспитанием. Действительно, мы приглашаем иногда и трудных молодых людей, которые имели проблему с вредными привычками. И нам очень приятно, когда человек отказывается от вредных привычек и действительно ведет здоровый образ жизни, потому как мы все время говорим, что... Возрождение нации, возрождение страны ⁇ это через не только физическое здоровье, но и духовное и нравственное здоровье молодых людей. А когда, если ему бывает в семье нет возможности рассказать, то как бы тренера, соучредителя нашего клуба занимается действительно разговорами за жизнь и вопросами нравственности, духовности. Мы тоже занимаемся и разговариваем с молодыми людьми. Я вам хочу подякувати. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні в нашому клубі був Валерій Матріонін, який дав найкращі, мені здається, поради для того, як стати справжнім чоловіком. Ну, для початку, хоча б візьміть м'яч, вийдіть у двір, знайдіть собі справжніх друзів та зіграйте з ними футбол. Ми з вами ще зустрінемося, а у нас є про що поговорити ну, принаймні, попити чайку. Дякую. спасибо, спасибо. По синему морю к зеленой земле Плыву я на белом своем корабле На белом своем корабле На белом своем корабле Меня не пугают ни волны, ни ветер Плыву я к единственной маме на свете Плыву я сквозь волны и ветер К единственной маме на свете Плыву я сквозь волны и ветер К единственной маме на свете Скорей до земли я добраться хочу Я здесь, я приехал, я ей закричу Я маме своей закричу Я маме своей закричу Пусть мама услышит, пусть мама придет, пусть мама меня непременно найдет. Ведь так не бывает на свете, что были потеряны дети. Ведь так не бывает на свете, что были потеряны дети. Пусть мама услышит, пусть мама придет, пусть мама меня непременно найдет. Ведь так не бывает на свете, что были потеряны дети. Ведь так не бывает на свете.